Можно ли научиться варить металл, посмотрев ютубных сварщиков? Я думаю, можно, если приобрести вот такой полуавтомат и варить с хорошей маской. Почти идеально. По лазеру и по полуавтомату. Я эту машину привезу, Макс. Все столбики по лазеру, по вертикали по лазеру, горизонтальные все палочки по лазеру, 100-метровка, вся по лазеру выставлена, и по полуавтомату все сварено. Осталось только покрасить и железо послать.